дівчинка, пілігрі смертний синіть мирно небо над тобой, над вічне нашим матушкою, над славною солдатською колонкою. Портретом не просто история одной семьи. Это целая летопись Великой Отечественной. Эта общественная акция навсегда прекратит разговоры о том, что с уходом ветеранов уйдет и сам праздник. Где угодно, но только не у нас. Возвращаются одни из самых главных нравственных ценностей. Единство, солидарность, сплоченность, без оглядки на возраст, национальность и социальное положение. Мы вновь возвращаемся к своим истокам. Вечная память героям, отдавшим свои жизни за нашу Родину. Станет строй народ моей страны, пусть помнят солога нас, станицы своих героев, памятные лица. Великого достоинства мы, что славы не желали нам, что помнили об этом наши дети, что знали цену всего. Жить века, горит бессмертный пол, победы наших глаз.
По главной улице республики колонна бессмертного полка направляется на митинг к мемориалу твоим освободителям Донбасс. Слава победителю! Слава вечеранам! С днем победы!